Всем привет! Вы на канале Саша Насик. Давайте я делаю так, а то мне плохо все видно. Солнце светит. Всем привет! И вы на канале Саша Насик. И с вами я снова ваша Саша. И сегодня мы покажем, как мы проводим... С вами мисс Аня! Да, и мисс Аня. Сегодня мы покажем, как мы проводим время на огороде. Не на даче, а на огороде. Сейчас мы будем жечь костер и посмотрим вообще... У меня сук на голове. Конечно, у меня же голова. Вот. Ну конечно, ну конечно. Вот. Нету. Короче, сейчас мы уже идем сжечь костер. Вот здесь вот он будет находиться. Вот. Вот так все это выглядит. Надо закрыть окна, чтобы дым не пошел в окна. А я пока что попью огурчику. Такая взяла, отняла у меня воду, пьет нормально. Еще и выплевывает мою воду, огурчику мою, ну вообще. Нет, ну это нормально, была полная бутылка. Я сейчас их напал. Нет! Как некрасиво. Сейчас Маша будет закрывать здесь окно. Вот здесь, чтобы дым не попал в квартиру, чтобы потом у нас не воняло в квартире. Ань, ты... Аня! Ненормальная какая-то. Еще попу показывает. Вообще, ну вообще. Это Анин велик. Сейчас попробуем прокатиться. Хотя нет, он раздавится от меня. Вот Маша закрыла только что окошечко. И сейчас Маша придет, и мы будем разжигать костер. Аня боится жуков. А я, в принципе, не так как боюсь. Здесь личинки жуков. Кстати, вы только посмотрите на эти цветочки. Вот так вот это выглядит. Такие цветочки. Главное, здесь розовые, здесь темно-розовые, а там синенькие. А тут Аня сумасшедшая. А вот здесь мы с Аней посадили росток, и сейчас он скоро, думаю, вырастет. Он уже подрос, было гораздо меньше. Здесь у нас огромная куча земли. А еще хочу вам сказать очень грустную новость. Прям, как бы, помните Гулю? Короче, она умерла. Сейчас я вам покажу. В одном из моих видео я вам рассказывала и показывала Гулечку. Когда мы пришли в очередной раз покормить, Гуля лежала вот здесь. Самолет! И мы похоронили эту Гулечку. Сейчас покажу, где. Вообще очень грустно. Льем бензин. А вон могилка. Вот здесь вот могилка нашей Гулечки. Мы ее здесь похоронили. Вот. Очень грустно, конечно, но каждому когда-нибудь приходит время уйти на небо. Там уже зажигают костер. Ух ты. Этот костер был создан, чтобы сжечь лишний мусор. Сейчас очень сильно будет дымить. Давайте сядем на скамейку. Да, кстати. Да тут не дым. Вы здесь, под цветок. Вот так вот это выглядит. Вот так вот это все выглядит. Дымок. И, кстати, хочу вам показать один эффект. Возьмем очки и вот так вот выглядит с очками. А так без очков. У нас солнечная погодка. О, Аня красава. А давайте хлеб пожарим. Вот такой вот большой костер здесь у нас. Вот такая красота здесь. А, да? Ладно. Смотрите, какой оба! Вот такая вот красота у нас. А попозже мы будем жарить хлеб.
Короче, ребят, сейчас я, наверное, пойду за хлебом. Вот. А у нас есть еще там... Аня идет со мной. У нас есть сосед Леша, который у меня очень надоедает. Он говорит: Сашка, какашка. И сейчас мы его врежем. Вот. Какой еще автограф? От тебя автограф. Чего? Леша вроде бы ушел. Тогда мы идем за хлебушком. Так, заходим в подъездик и сам дом. Что, дом открыт? Что-то я не поняла. Сейчас Аня придет. 3, 2, 1. Чего? Она меня хлебушек ты мой назвала. Сейчас я беру хлебушек. Еще не знаю какой. Наверное, беленький. Ребят, я взяла 2 кусочка. Вот. Ребят, мы взяли 2 кусочка хлеба. Все, мы уже идем на огород обратно жечь костер. Точнее, мы его уже разжгли, будем жарить хлебушек. А сейчас я ищу палочку, на которой буду жарить хлеб. Наверное, вот эту возьму. Короче, ребят, я нашла новую палочку и буду, наверное, с ней. Ну что ж, будем жарить. Давайте пожалеем Анечку. Аню заставили куртку одевать, хотя сейчас очень жарко. Я даже вот так просто в кофте. Вот, а хлебушек я уже сделала. Сейчас будем Ане делать хлебушек, да? А я не знаю, где он. Сейчас будем делать Ане. Я сейчас ей сделаю. Дальше натыкаю и делаю Ане. Нет, Аня, нам нужна длинная, вот такая вот. Это не зависит ничем. Все, Анин хлебушек тоже готов. Вот. Да, все, Аня, иди кушай. Будем запивать агушей. На самом деле очень даже вкусно. Хоть и пригорело, но вкусно. Вот такая вот у нас вкусная. Да он меня уже бесит, этот Леша. Он там ходит где-то и орет. Эу, сам ты какаша. В Лизином доме. А где не показать, что я сейчас... Как в деревне. Костер уже потухает. Я пью воду. Агушу. Пьем воду, чек. Да, едим горячий хлебушек. Короче, ребят, это видео уже подходит к концу. Мы и покушали, и разожгли костер, и, впрочем, вам все показали. Вот. Да, Аня очень наслаждается едой. Аня. На мисс Аня. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой и Анин канал. Всех люблю, всем пока-пока. С вами была Саша, Настя и мисс Аня. Да. И, конечно же, наш уважаемый костер и уважаемый гопник по имени Влад. Ай, там какие-то хрени мне на ногу. Блин, у меня штаны прожглись. Ну ничего, ставьте лайки, это все ради вас. Всех очень